미친 새끼 그걸 거북이를. Я так и знал. И знал же. Конечно, был, потом красавец черная кровь. А рядом ты в блестящем платье сером, и на плечах шикарное манто. Tomba na serra. Olha só. Aí, ó, tombou. Tombou. Entendeu? О май гад. Нихуя себе! Пизда. Все. Пиздец. Ой,跟着呀，跟着呀。哎呦，给停，给停，给停！啊！哎呦！ Танцуй без меня, целуй меня, танцуй без меня, целуй. Это, блин, что сейчас перевернет, идиот. Дебил. Сейчас ты нахуй устрой, пидорас. Андрей! Андрей! Блядь! Давай отсюда, давай, смотри, дай пиздят, а тебе там сдачи.他会去帮你查证。啊，要死我！他在干嘛？
Оба! Ух. Переплат без первоначального взноса и сроком до 12 месяцев. Так, например, ноутбук Lenovo. И бизнес мой как раз связан в том числе и с ремонтами, и я думаю, что... То есть крышу и окна не забейте. Да, да, мы это сделаем. Едем вообще с радостью вынесу. У вас есть один мальчик уникальный, который разбирает, собирает, разбирает, собирает. Для того, чтобы его братья... А? Ой, блин. Авария, блин.
哟！哦，对，我的车子，我操！我推两把，往下面。 90 километров в час. Это 5-й этаж, я под стеклом, не прикован к столу. Ты должна быть со мной до конца, все утерпеть. Я тебе, бой ответил, все утерпеть. Обмани меня, что вернешься, хотя бы гибкость. Ты должна, я жду, поджав хвост, верный пес. Везет машину. А, нахер, о. Ферстерёцман перевернула страницу. Фиксированная камера. Катрине нужна была помощь, и она понимала, что в Бергене она ее не получит. Поэтому она решила найти человека, обладающего опытом по раскрытию серийных убийств.
alright. Is everybody okay? Everybody okay? The transfer is complete, so Joe Allen is now a Stoke City midfielder. Rangers are beating Stranraer a goal to nil in the Scottish League Cup tonight, and Chris Froome says it would be dangerous to set targets for more Tour de France wins, and that 3 is incredible. On your digital radio. Take a classical journey through the Starman's legacy. Anti-clockwise to junction at 25, also on the M25, anti-clockwise, delays from junction 3 to the Dartford Tunnel. Slow for about 45 minutes on the M20 westbound, the M26 junction. We've got delays for about 5 miles on the M23 southbound from the M25 to junction 9. The old Walton Road is closed westbound in Earls Court this morning. On the trains, London Overground trains are running between Clapham Junction and Wilston Junction, and there are delays of about half an hour on 7 services between Clapham Junction and Watford Junction. So you should just get done for doing that. Oh my god. What? They've hit it. Oh shit, look. Whoa! I've just watched him. Что, Влада? О, какая красавица. Заебись ты нахуй. Круто. Salsa. Материться. Newspaper, Alex Cruz said the situation was unacceptable and called on the government to take action. Here's our business Yeah, from the bottom of James End, I just went. Yeah, I did more than lunch. Got full in a car.
Ты чё нахуй говоришь тут? Опа, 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 опа. Ёб твою мать! Блядь! Ёбаный в рот! Он пустой, новый. Блядь. Ох, ёб твою мать. Sem novidade. Ни себе. Все.